Жениться нужно на той даме, которую вам стало уже приятно терпеть. То есть ты уже с ней достаточно знаком, ты уже понимаешь, что она, ну, не только принцесса-лебедь, ну и царевна-лягушка частями. И когда ты вот это уже готов терпеть, и тебе нравится это терпеть. Она, например, ляп какую-то херню, ты такой. Моя. И я с ней сплю. Моя.